Всем привет! Меня зовут Наталья Богданова, я пульмонолог и врач клиники Катанаи в городе Санкт-Петербурге. Приглашаю вас на занятие инструкции к действию кашель. Это очень интересная тема, потому что пациентов таких очень много. И я хочу рассказать вам и расскажу на этом занятии про правильный диагностический путь пациентов с кашлем, почему мы такой симптом видим, какие методы нам доступны, что мы можем увидеть на рентгене. И мы разберем основные, самые частые, пожалуй, заболевания, которые сопровождаются кашлем, и какая правильная диагностика нам может потребоваться. Я вас жду на этом занятии. Приходите.